что люди стали мучить Бога, к нам на север принесли грачи. Потемнели хвойные трущобы, тихие заплакали ключи. На буграх каменья обнажили лысины, покрытые в мороз. И на камни стали капать слезы, злой зимой очищенную берез. И другие вести, горше первый, принесли в скворцы в лесную глушь. На кресте распятый, всех прощая, умер Бог, спасите наших душ. От таких вестей сгустились тучи, воздух бурно зашумел дождем. Поднялись, морями стали реки, и в горах пронесся первый гром. Третья весть была необычайна. Бог воскрес, и смерть побеждена. Эту весть победную примчала Бога воскрешенная.